Всем привет, друзья! Сегодня у нас такая проблема. Еду и слышу, что-то такое трет. Типа едешь, хрык. Это звук с правой стороны от правого барабана. Что это может быть у Nexi? У Nexi есть такая проблема. Колодки, тросик ручника. Со временем там вот эта грязь, вся хуйня, все это забивается. И колодки не отпускают и начинают шоркать. Сегодня мы проверим эту историю, блядь. Действительно ли это колодки, может тросик слетел, может еще что-то там. То есть будем разбирать барабан, чистить его и ставить по месту. То есть ничего менять не будем. Ну, если, конечно, там ничего не сломалось. Просто разберем и посмотрим, что же там ширкает. Погнали. Так, донкратим машину. Сейчас поддонкратим и посмотрим, что это хрустит. Но я уверен, что это колодки не отжимают. Колодец какой-то интересный колодочки. Кольца. Такие вот посоветовали. Она, видишь, где только прилегание. Туда не должна падать, типа, вовнутрь. Ну, здесь такой В паз, конус. видишь, да. Не, ну на этом тоже конус. Так, колесо сняли. Сейчас барабан разберем и посмотрим, что внутри. Здесь у нас уже давно этот саморез отлетел. Но он внутри остался и пиздец. Только на 4 болтах все это держится система. Опа, на. Сейчас ручники отпустить, да, наконец? Да. Затянут, да? Не возвращайте ее красота. И закрыли. Я говорю, ручник, скорее всего, трет нахуй. Блядь, ему отпустить надо как-нибудь. В общем, подозрение на то, что болт длиннее, блядь. И он чиркает об пружину. Чтобы потом болгаркой заточить. Посмотрим, что получится. Вот так мы их отточили. Сейчас проверим. То есть все 4 болта с правой стороны. По факту у нас получилось, что болты чуть-чуть длиннее и чиркают, скорее всего, за пружину ручника. То есть в особый момент какой-то хрык. Вот так вот колеса поменяли, блядь. Уже нахуй арки срезали, раздули, нахуй подкрылки убрали, болты подточили. 1000 проблем, блядь. Вот тебе тюнинг, нахуй. Сейчас по городу проехал, шум пропал, нахуй. Специально окно открыл, проехался. Звук пропал.